В его жизни четко прослеживаются два периода, диаметрально противоположные. В результате напряженных размышлений и наблюдений за реалиями советской действительности Петр Григоренко преодолел путь от благополучного советского генерала, прошедшего войну и свято верившего в идеалы партии, до яростного оппозиционера советского режима. Уже 30 лет, как нет Петра Григорьевича. Как-то на смерть Махатмы Ганди Альберт Эйнштейн говорил: пройдут годы, и люди не будут верить, что на Земле был такой святой человек. Примерно то же самое можно сказать о Петре Григоренко, хотя, конечно, Петр Григоренко не был святым. Он одновременно, многие годы был, так сказать, марксистом-ленинцем, искренне. Участвовал в кое-каких военных операциях, в том числе, где подвергались репрессиям мирное население. Но это был кристально честный человек. Мне сейчас трудно каким-то образом реконструировать, но первые такие вот истоки его размышлений, но я не сомневаюсь в том, как и любой человек, он, видимо, обращался в свое детство, в ценности вот своего украинского народа. Он родился в Запорожской области. И думаю, что вот все пережитое им и осмысливаемое вот после военной Второй мировой войны период, оно его, как человека честного и исключительно совестливого, оно заставило его просто действовать в таких формах, которые он для себя считал тогда возможными, но он никогда не принимал те формы, которые его бы оберегали.